Последнюю сотню отдай живым, а мертвые что с них взять? Послушай сюда, успокойся, сын, не злись, успокойся, сядь. Ты будешь метаться в глуши земной, вечный ее статист. Не злись, не казнись, посиди со мной, лицом угловатым вниз. Ты будешь метаться, мотать круги, но вот что мотай на ус. Всего не сберечь, но одно сбереги, свой безупречный вкус. И будет память твоя сладка, и солон предчувствий хмель. Слови в народе за чудака, да сделаться им не смей. Травись безденежьем, женщин рань, другом не дорожи. Ибо всему на земле есть грань, кроме твоей души. Ибо все чинно, что благодать для твоего пера. Бог не решится твой дар отнять, не спросит за плач Петра. Не загородит ворота в рай, не загородит ворота в рай, не упрекнет во лжи. Кому ты собрался в такую рань доказывать, что скажи? Не лучше ли каяться со стыда родными стенами за отцу, которому никогда не мог посмотреть в глаза, взглянуть, поразмыслить в сердцах, плеснуть остаток родной крови? А впрочем, забудь эту муть, не суть, как хочешь, так и живи. Миру всему объявив свой срок, милость сменив на гнев, отец был соавтором этих строк, некто Савицкий Лев. Устав, отрекшись ото всех, я в пробку угодил. Шофер, сердечный человек, Высоцкого крутил. И думал я, потупив глаз, подмяв рюкзак щекой, что там, где раз, там много раз. Все верно, дорогой. На серой площади вокзала ты в сердце колышек вонзала и заявляла без вранья: я не люблю тебя, Илья. А я любил себя, но вот с тех пор прошел нервозный год, и я стою на том же самом квадратном метре пред вокзалом и заявляю без вранья: я не люблю тебя, Илья. И все вокруг темно и серо, у соп лимонов нефть просела. Спасибо.